Всем привет! Зашла ВАЗ-2105. С ней какие проблемы? Комбайн ударил в эту стоечку. Двери не закрываются. Короче, замена дверей. Вон они в салоне. Увидел, вот эта стойка ушла, вот эта немножко ушла. Там тоже прикусывает, зазора нету. Что у нас еще есть? Донор с такой же пятерочки. Зазор ушел. Ну так всю на окрас пойдет вся машина. Эта сторона на лапах поместились от бортовочки. Теперь не закрывается. Та сторона. Одну неправильно поставил, там от бортовка подмята сильно. Ну, вот так они не закрываются совсем. Это то же самое. Вот как мог закрыл. А про лапы. Еще лапа должна вот здесь стоять. Вот. А здесь подмято все. Вот хочу обратным роликом. Ну, короче, вот так потянуть через него. Потом переставлю. Стекла запечатал. Лобовое.
посыле дверь. Болт вбитый. Ну и это тоже не откручивается. Может открутится. А как же, чем показать? Ну, вот здесь буду пилить. Вот так. Пропил. И тут также пропильчик. Вот этот откручивается. Мне вот этот нужен. Петличку. Я тут тоже взял металлолом. Зачем я их отрежу? А для чего нужны? Вот я им. Вот он похожий. Им как раз стоечки поправляю от верхней. Вот так же спилю. Вот здесь от бортовки гнилые. Вот выравнивая пеньками, подкинул сюда. Домкратом приподнял, чтобы уровень был. Как бы самое главное, чтобы пол в уровне висел. Вот по задним рулеточка видно. 19,8 показывает. Сейчас сюда перевешу. Вот другая сторона. Также 19,8. То есть от бортовка уже не интересно. Она вся гнутая, гнилая. В мире от лонжеронов. Вот сейчас стоит одинаковая.
Ну вот остатки от донора, куски, карман, тоже остаток. Кусок лыжи остался. Или крыла, что там уже не помню. Вполне лыжа. Вот что получилось. Примерка. Здесь вот так вот. Также примерочка. Вот это высверливание вышло пару дней. Вот если дорогая машина, например, запчасти, то понял бы вот эти вот доноры, да, с металлолома взять дешево, как бы его, да, вот, на вес. А высверлить-то кто будет? Это же то же самое, что тяну, что варю, что сверлю. В принципе, одно и то же. Вот не знаю, кому выгодно, невыгодно. Если бы, конечно, принес бы новые, то высверлить его не надо, что-то, да, подгона делать. Ну, решение хозяина. А так надо пилить, то есть сверлить, значит варю, то есть сверлю. Грилы, конечно. Ну, по итогу показываю. Здесь пружина была вот на этом уровне и вот так пружинила обратно. Потому что вот в эту стойку упиралась, стойку перетянул на 5 миллиметров. Вот здесь уже большой стал. Здесь немного не помещается дверь передняя. Это об этом и говорит. Вот. Как бы, да? Чуть-чуть двинуть и эту передвинуть. А стоечку верну обратно. Вперед нельзя. Здесь такой зазорчик. Ну, сейчас он тайваньским стяжечкой. Вот. Как вытягивал, обратно очень легко пойдет. В обратную сторону. Я еще вот про этот угол думаю, может быть, всю крышу вот так вот взять и перетянуть немного, чтобы зазор появился. Здесь вообще не было зазора. Сейчас есть. Вот отсюда конус начинается до верха.
Не видно, дверь не помещается, нету пространства зайти. Тоже пружинит. Упор. Отрезок ровный. Все свободно. Передвинул. Все, отлично. Делают подтяжки, все размечено, рэпы, подтяжка. В общем, по стеклу сразу двери, зазоры, чтобы все совпадало. Вот от этого угла до вот этого верхнего. Не хватает 1,5 сантиметра. Раз не хватает, получается, крыша не в порядке. Сразу к лазеру обращение делим по осям. Что здесь получается? Бьет. Может быть, вот она контрольная точка, вырез, подрезик. И здесь 1,5 сантиметра. Так что точно надо наклонить вот так. И здесь диагонали поменяются. Стоечку натянул. Упор. Значит, сюда в пол, в стоечку упираюсь и в крышу туда.
Вот 5 миллиметров перетянул. Вот смотрим. Вот белый центр. Был тут. Гидравлику отпустил. 5 миллиметров. Фамилия. Так, остается еще 5-7 миллиметров распущено полностью. Сейчас еще подкачаю. Показываю закладные.
В стекле вот здесь зазор сбоку и сверху. Вот здесь как бы ни о чем. Но хочу дотянуть.
Машина готова. Чё по цене? Стояла здесь 15 дней рабочих. Цена 77. Ну, зазоры также скажу по высотам. Заднее крыло, дверь. Капот подварил, приподнял в помощь маляру. Зашпатлюет, покрасит. Дверь, крыло, высоты дверей. Ну, крыло. Тоже почти в плоскость поставил. Ну, все в норме. В ВАЗовском. Спасибо за просмотр. Всем пока.